познакомился лично летом 1992 года. Он посещал Литву, может быть, неофициально, но ко мне приехал. Я тогда с семьей был на коротком отдыхе в Паланге. И он приехал туда, в виллу, где мы останавливались. Приехал поздно. И мы долго ночью разговаривали. Вдвоем. Мне очень памятно, что он говорил про будущее Северного Кавказа. И был полностью уверен, что не только Чеченская Республика, но весь Северный Кавказ будет свободным. И несмотря на препятствия, которые чинит Россия, он сказал, если бы не Россия, то вообще у нас там не было бы проблем. Он говорил как человек, который контролирует ситуацию между северокавказскими народами. Я не знаю, было ли это направду так, но он говорил, что мы между собой договоримся, не будет никаких междуусобных войн между нашими народами, если бы только Россия не вмешивалась. Но мы договоримся, и не будет этих войн. Это для меня оставило большое впечатление такого ясного видения и полной уверенности в себе и в будущем. И потом так не стало, но вот его отношение к главной проблеме вот было таковым. А так Литва и Чеченская Республика, там мы договаривались, может быть, не лично между нами, там и другие были вовлечены люди о конкретной взаимной помощи. Чеченская Республика пыталась поставлять нам горючее, потому что Литва уже пережила одну блокаду, и сейчас наступала еще одна блокада со стороны России. Иногда это удавалось, иногда блокировали составы, идущие от Чечни. Вот. А Литва что-то тоже представляла для Чечни взамен. Но этих деталей я не знаю, этим занимались другие люди. Но это продолжалось. Потом мы уже после 92-93 году продолжали такое политическое, дипломатическое сотрудничество. И даже были намеки после того, как Чеченская Республика была представлена выставкой, концертными выступлениями в Вильнюсе. Предполагалось, что Литва тоже так, взамен поедет со своими исполнительными, со своей программой, чтобы продолжать культурные связи и обмен. Это еще были времена до чеченских войн, когда российское руководство решило напасть и начать настоящую войну. А потом еще для меня очень памятные события, связанные с гибелью Джохара, потому что мы не сразу, может быть, узнали в несколько дней, это можно проверить в архивах, в протоколах Совета Европы. Я был в парламентской ассамблее Совета Европы. Вопрос Чечни там обсуждался часто.
И как остановить войну, как решить вопрос мирными средствами, переговорами. И вот пришло известие, что Джохар убит. Это было на пленарном заседании. Я попросил слова, и я предложил всему заседанию, вспоминая столь многих погибших на этой войне по обе стороны, почтить их память и одновременно память Джохара Дудаева, который вот только что погиб там. Я предложил почтить вставанием. Если бы кто-то снимал, это были бы великолепные кадры. Потому что больше половины парламентской ассамблеи встала. Президиум не встал. А вот ассамблея встала, можно сказать, почтительную память о Джохаре и о всех погибших, и чеченцев, и русских на этой бессмысленной жестокой войне. Это была потеря для всех. При любом случае я говорил, что мир в Чечне – это победа для всех. Это была бы победа для России также. И для Чечни, и для России. Но это не принималось в расчет. В Москве понимали победу однозначно. Сокрушить противника, даже истребляя десятками и сотнями тысяч. К сожалению, там такой культуры не было. А в Джохаре я чувствовал интеллигенцию и культуру европейского человека.